мы возьмем интервью сегодня мы туда... хорошего очень человека. Сука, да вот нормально, я разговариваю, просто мне мы нужно спокойно разговаривать. Приеду... Э, на берегу! <сосе> Ребята, можно вас на секунду? <сосе> Скидка 50%, короче, мы идем. У нас на руках всего лишь 7 тысяч рублей. Короче, я не знаю, что делать. Попробуем что-то найти себе. Какие-то кроссовочки там. Думаю, что там найдем. Да, в общем, да, иди нахуй, пидор. В общем мы собрались здесь. Сними его, сними его ноги жирные, блядь. По пути, сними, сними, по пути с ракою сними, блядь, штаны, штаны влезли в сраку у него, короче, сегодня. И он бегал по, бле, по площади, короче. Да, блядь. Я не знаю, блядь. Если собака вкусила... Если выпустила еще... присутствует сказ, тогда уже Ты человек... Так слушай. Если собака болела, сказом, и она укусила человека. Значит, когда она ее укусила, короче, 14 дней приходит, если она не сдыхает, тогда она не болела, сказом. Мне нужно теперь ее отследить, найти собаку и выебать в жопу. Потому что, она меня покусала жестко? Она у тебя жить будет? А, хай сдохну, сука, жить и буду, нахуй. Я, блядь, вкусила, мне все жить и годовать, блядь. 400 гривен на стоит один, блядь. Укол... 6 уколов 400 гривен, это 800 1600-2000 гривен надо. Да? Снимаешь? Угу. Снимаю. Здорово, ребятки Мы опять сегодня идем пешком домой Мне просто нужно было купить туалетную бумагу И вот Сейчас подождите Пауза Забыли В общем Ты уже снимаешь да Для того а, для чего же создана эта туалетная ебаная бумага? Пацаны. Она создана, чтобы когда ты сидишь на астральнике и встаешь, и вся мокрая между ногами, понимаете, о чем я? Туалетная бумага создана для твоих. Э, я туда летную пауку забыли забыли в общем мы опять не дом проебали автобус как всегда Но нам еще ебашить блять шла саша по шоссе и сосала сушку шла шла саша по шоссе И сосала сушку в общем пацаны я иду теперь с вами нормально нормально кстати я знаю, что нормально видно. Мы идем. Я уже насчитал километров 7. Осталось еще 7 или 6 уже. Хуй, я знаю. Мы собрались сегодня посмотреть мой мотоцикл в Минск. Да. Пацаны, вот мой мотоцикл. Ребят, мы с вами опять идем. Уже заебалось идти мне, понимаете? Это уже третий ролик на нашем счету. Андрей. Да? Ох, их так много. Я не разбираюсь. В общем, я купил себе туалетную бумагу. А, черная как говно присылайте свои идеи, оставляйте комментарии под видео. Ссылочка будет в описании на нашей странице ВКонтакте. Здорово, ребят! Сегодня мы с вами поговорим о том, как срубуют наши леса, деревья. Но можно даже без них, можно без них, без, без покова. Пришел, сказал, мне нужно хлопья. Вот. Кстати, купили за 15 рублей. Рыбы. Рублей. Рекл... Это они не а, платили реклама. нам за пиар. Это реклама. Флопья. Кукурузные! Глазированные! Ёбана. А? Сейчас. Как да? Начинаем всегда с плохого. <звук> И, кстати, <звук> есть туалетная бумага. На, на, забирай. Сука. Моя прелесть, сука. И это прекрасная хлопья. Хлопья, хлопья, хлопья.